Зай! Иди дверь открой. А кто это? Откуда я знаю? Иди посмотри. Это к тебе? Откуда я знаю? За никого нет. Да не может быть. За никого нету, ну. Ну, просто долго шла. Люди ушли уже. Да, Зай, да что за фигня? Откуда я знаю? Посмотри в глазок. Не, да я тебе швейцар, что ли, ходить туда-сюда? Посмотри в глазок, говорю. Я откроешь, я не понимаю. Там, может, гномы пришли. Да, Зай, да никого... Ну, ты, блин, там реально никого нету. Ну, я не знаю, что за ерунда. Ну что, поймала? Ладно, В следующий раз ты пойдешь. открывать. ладно, я Слушай, шучу. Открывай дверь. До свидания.